бежала с Германии, они дважды опоздали в школу, и потом к ним соцработника приставили, соцработник жил вместе с ними и говорил, не так убираешься, не так с ребенком общаешься, и всякое такое. И по решению, она говорит, я когда стояла в суде, я стояла, говорит, одна, потому что там адвокаты дорогие. Мой ребенок 7-летний стоял, говорит, напротив меня, за ним стоял соцработник, психолог, ювенальный адвокат, прокурор. То есть вот эта толпа, говорит, стояли и меня обвиняли, что я там мать-одиночка, что я соцработник там свое заключение дал, психолог свое заключение. По результатам ее лишили родительских прав, а саму ее отправили на вот это психиатрическое лечение. И она говорит, я когда вышла из суда, к ней позвонили тоже с постсоветского пространства, люди, которые переехали туда, они их дочку забрали за то, что они отказывались давать психотропные препараты, ей гиперактивность в детском садике влепили. И они сказали, если ты не хочешь получить... А ребенка потом этого по СДВГ 3 года по профессиональным приемным семьям гоняли, пока родители судились. Через 3 года они отсудили свою дочку, в 3-летнем возрасте ее забрали, в 6-летнем они вернули свою дочь, они говорят, мы забрали овоща. И они потом к этой семье сказали, валите, прям вот этой женщине с ребенком, бери билет, даже домой не заезжай, они уже у тебя дома сейчас ждут, уезжай там куда. Она, так как сама уроженка Казахстана, она уехала сюда, в Казахстан. И вот эта ювенальная норма, где в Германии люди вот так вот, так по-простому говоря, вешаются, да, от этого. А к нам это как опыт, как успешный опыт, к нам это вот пришло. Ну, то есть, короче, вот эти нормы, они непонятные. Что за принудительная психологическая помощь еще в уголовный кодекс вносит, еще в административный кодекс вносит.